Здорово, молодежь! Давно мы с вами не виделись. Рад приветствовать вас всех на своем канале. И давно я не выходил на просторы Ютуба, но не зря не выходил просто так на просторы Ютуба. В общем, я в 2025 году, в мотосезоне 2025 года, врываюсь с такими новостями, как то, что я хочу сделать самый красивый и самый заряженный Форсаж 450 в России. В общем, в недалеком 2024 году я купил себе вот этот вот мотоцикл Stealth Forsage 450 у моего хорошего друга Никиты Бусурмана за 200 тысяч рублей. Мне пишите в комментариях, кстати, дорого это для вот этого мотоцикла или нет. По вложениям я туда сразу купил новый аккумулятор и поменял, естественно, все масла. Ну и вообще все жидкости, то есть тормозуху поменял масло в моторе, поменял масло в коробке, поменял антифриз, короче, все это поменял, ну, расходники, да, можно сказать, не будем это считать, то есть ничего критичного я туда не покупал. И я поставил себе такую задачу, вот если он за сезон 2024 года не сломается, с ним ничего критичного не произойдет, то в 2025 году я сделаю из него просто булочку. И как бы 2025 год настал, и я задумался уже о том, что я хочу поменять его стиль, да, если что, вот так он выглядел, те, кто не видел, все это время, вот до этого ролика. Значит, я купил, вот это прям фотография, когда я его только купил, прям в этот же вечер, ехал на нем домой. Он был черно-фиолетовый, он был покрашен в черный цвет, к сожалению, покрашен, а не пластик был уже черный. И поверх была наклеена графика из Мотостикер Клаба с мишками какими-то фиолетовыми. Графика была, в принципе, прикольная, но мне что-то она не очень зашла, и вообще, в принципе, она кому-то нравилась, кому-то не нравилась, и я решил сделать нечто полностью все свое, вообще просто вот от и до полностью свой продукт. Пластик мне пришлось поменять, потому что пластик там был покрашен в черный цвет и очень плохо покрашен, то есть пластик был зачищен очень плохо, какой-то крупной шкуркой, и мне, в общем, абсолютно не понравилось. Я думал сначала восстановить тот пластик, но потом я передумал и решил купить новый. Но тут я тоже столкнулся с кое-какой проблемой, с такой, что пластик мне нужен был полностью белый, а купить я смог только бело-красный пластик. Бело-красный, то есть у него был зад белый, то есть вот эти боковые крылья были белые, а вот это крыло, ну и соседнее тоже были красные. И переднее крыло тоже красное. Но поменял я пластик еще по одной причине, то что мне вообще абсолютно не нравилось, как выглядело переднее крыло на заводском пластике и как выглядела фара. И сейчас вот здесь стоит крыло от мотоцикла, который у меня был раньше, Regul Moto ZR250, и фара копия КТМ, линзованная, крутая фара, просто максимально крутая фара. И фара, значит, я смог купить белую, а крыло, к сожалению, вообще не выпускалось на регульмота в белом цвете, только в там зеленом, в синем и в черном цвете. И я заказал просто черное крыло и перекрасил его в белый цвет. Вот небольшие отрывки того, как я красил пластик. Немножко пробегусь по тому, как покрасить пластик. На самом деле довольно просто. Можно покрасить обычными баллончиками и очень круто. Да, может быть, звучит это не очень, что пластик можно покрасить баллончиками, будет все держаться. Да, будет. Просто вам нужно учесть некоторые моменты, такие как, что пластик нужно сначала полностью весь замотовать шкуркой, начиная от 600 и заканчивая 1000. Но, как показывает практика, можно любой там, можно только 1000, можно только 800, можно только 600. Особо роли не играет. Затем вам нужно покрыть адгезионным грунтом. Весь полностью пластик — это грунт, который специально активирует адгезию на пластике. Можете почитать, что это такое. Сейчас углубляться в это не буду. Потом покрыть обычным грунтом и сверху покрыть этой эмалью. Какой хотите, там белый, черный, красный, синий, какая вам нравится. И всю линейку, вот, начиная от обычного грунта, да, то есть адгезионный грунт, он
в одном экземпляре есть, только вот он один. А вот грунт и эмаль, они бывают алкидные и акриловые. Я советую вам использовать акриловую линейку, потому что она для пластика более подходит, она более эластичная, она не выгорает, она лучше. Вот. Но у алкидной есть свои плюсы, например, она более, так сказать, бронепрочная, то есть она, ну, такие механические воздействия на себя хорошо воспринимает. Вот. Ну, я, короче, уже покрасил их в пластик. Я решил не показывать вам этот этап. Думаю, он не особо интересен. Вот что точно, я думаю, вам будет интересно, это то, какой же у меня, в принципе, будет стиль мотоцикла, моя графика. Кстати, в моем телеграм-канале, вот сейчас QR-кодик вот здесь вот высветится, люди уже давно знают о том, что я решил поменять стиль своего мотоцикла, почему ролики на YouTube не выходят так долго. В общем, подписывайтесь, все новости туда я сливаю прям моментально, и все видео люди видят там первее, чем на ютубе. Так вот, в своем телеграм-канале я рассказал уже всем своим подписчикам о том, в каком будет цвете у меня мотоцикл, какая будет стилистика. Вот. И также я рассказал им о том, что я полностью всю свою графику, вот, которая будет сейчас стоять на этом мотоцикле, я ее с дизайнером. Мне помогла очень хорошая девочка, Адель Хаус. Составлю на ее YouTube. Она тоже ведет YouTube, она тоже ездит на Кевсе, тоже сделала себе очень крутую графику. В общем, она выступала в роли дизайнера моей графики, сделала очень крутую графику. Мы каждую линию на моей графике выводили, согласовали. Короче, мы очень сильно запарились над графикой. Вот, и потом возник вопрос, а кто нам ее напечатает? То есть, как бы, графику мы сделали, файл подготовили, а кто ее будет печатать? И здесь мне помогли ребята из мотопленки. Я очень сильно им благодарен за их работу, потому что не все так просто, да, то есть вы скажете, а что такого, ты можешь взять и попросить там, я не знаю, любых людей, которые печатают пленки на мотоцикл, попросить их напечатать там графику. Проблема в том, что у нас была своя графика, и детали некоторые, ну, пластиковые, они были с других мотоциклов. То есть, представляете, там вот весь пластик, да, кроме крыла и фары, у меня с форсажа, а крыло с регульмота, это, фара с КТМа. И они согласились, они пошли мне навстречу и нашли лекало и на крыло, нашли лекало и на фару, и напечатали мне цельную графику под мой кастомный, так скажем, пластик. Вот, им тоже за это большое спасибо. Графику напечатали очень быстро, отправили очень быстро. Очень ребята работают просто идеально. Оставлю тоже все ссылочки, все контакты на них в описании. В общем, обращайтесь, они знают свое дело и точно сделают вам все в лучшем виде. Вот, поэтому все ссылки в описании. Я думаю, долго разглагольствовать не стоит. Сейчас я вам покажу, как мотоцикл выглядит сейчас. И покажу уже, как же мы будем клеить на него мою новую графику. Перед инсталляцией графики на ваш мотоцикл я расскажу вам про некоторые факторы, которые вы должны будете учесть. Значит, перед тем, как поклеить графику на пластик, вы должны снять с мотоцикла все детали, которые мешают ее поклейке. В моем случае это, например, вот этот вот бугель, это вот этот вот провод индикации скорости, с другой стороны это гидролиния. Вот эти все детали будут вам мешать поклеить графику, поэтому их просто снимаем. Также я советую вам клеить графику на мотоцикл на пластик, который находится уже на мотоцикле. То есть, объясню почему. Если у вас пластик будет находиться на столе, да, и вы будете клеить ее на столе, допустим, то вам потребуется как минимум еще один человек, чтобы он помогал вам держать пластик, чтобы он у вас не ездил туда-сюда, потому что вам там, допустим, надо ее отклеить, чтобы поклеить заново. Вот. Это все проще делать, когда пластик уже закреплен. Закреплен он уже на мотоцикле. Поэтому пластик я рекомендую вам не снимать с мотоцикла. Вот.
Графика ко мне пришла вот в таком прекрасном рулоне. Сейчас для вас я ее спакую, вместе на нее посмотрим и уже приступим к самому интересному, к поклейке ее на мотоцикл. Ну, посмотрите на эту красоту, это же просто великолепно. Да, забыл сказать, что еще моя графика, она и является голографической, то есть она переливается на свету. Вот, значит, эта графика прям на весь мотоцикл, там, допустим, вот эти полоски, это вот на маятник. Короче, запарились и сделали графику прям на полностью на весь мотоцикл. Пробегусь немножко по ней, что здесь интересного есть. Например, вот эта надпись, точнее, Виталик. Я уже третий раз переснимаю это. Это что, получается, я на Ютубе? Да, это получается вырезается. Бля. В общем, из приколов на ней это QR-код моего телеграм-канала, то есть вы можете подойти, отсканировать этот QR-код, и он вас сразу перенесет на мою телегу. И да, кстати, насчет моей телеги, в общем, они даже делают пробную печать всей графики. Вот у меня есть вот такой кусок пробной графики, и я вот этот кусочек, тут есть все элементы моей графики, только в миниатюрной версии, я разыграю это в своем телеграм-канале. Вот еще раз QR-код, вот там будет розыгрыш на вот этот вот кусок моей графики. Что и тут есть еще? Надпись Scrape Here, кто знает эту надпись, тот знает. Еще есть вот такие вот мини-логотипы дизайнера, который мне делал эту графику. Адель, спасибо тебе еще раз большое за то, что помогла мне ее сделать. Вот, значит, сейчас покажу на примере заднего крыла, как ее клеить. Для поклейки непосредственной графики вам потребуется мыльный раствор, просто вода с моющим средством посуды, строительный фен. Можно обойтись, конечно, обычным феном, но им нужно будет греть сильнее, дольше. И, в принципе, лучше, конечно же, использовать строительный фен. Также вам потребуется вот такой вот резиновый шпатель. Я на него наклеил, чтобы она лучше ходила по графике и не царапала ее. Просто обычный кусок карпета. На Озоне, если что, продаются специальные, они называются ракель. Вот, с бархатной тут такой вот штучкой. Вот, можете заказать, он там рублей 150-200 стоит. Вот, но у меня был резиновый шпатель, я на него просто наклеил вот такой кусок карпета. И это абсолютно то же самое. Ну и потребуется обычная самая тряпка. Вот, сейчас покажу зачем. Значит, вот у нас есть пластиковая деталь. Что мы первым делом делаем? Берем раствор, можете, кстати, без брызгалки, можете с брызгалкой, просто с брызгалкой удобнее наносить. Берем и просто обрызгиваем пластик и вытираем его тряпкой, чтобы убрать всякие пылинки, соринки. И, в принципе, если у вас там пластик может быть грязный, просто его почистить вот так вот тряпкой. После того, как вы протерли пластик, вам нужно также посмотреть, если у вас есть какие-то огрехи на пластике. Там, я не знаю, может, если крашеный пластик, какие-нибудь соринки, там, пупырки, их лучше всего убрать, может, просто ногтем сковырнуть. Если пластик не новый, да, и вы там падали, условно говоря, и у вас там какие-то царапины, то эти царапины лучше зашкурить, вот, или канцелярским ножом аккуратно сделать ровную поверхность, чтобы у вас не образовывалось лишних пузырей. Вот, значит, после того, как вы подготовили сам пластик, берем графику. Отделили графику от ее транспортировочной бумаги, и после этого не боимся, кстати, ее вот так вот брать руками, ляпать ее. В принципе, особо ничего страшного не произойдет. В процессе поклейки вы ее 1000 раз потрогаете, и, скажу так, ничего страшного не произойдет. После этого мы берем и этот же мыльный раствор, которым мы мыли пластик, прям не боимся и наносим этот раствор на саму графику. Можно на пластик, можно на графику. Если пшикалки нет, просто там полейте, попшикайте, как вам удобно. Вот, и ничего страшного не будет. Прям вот так. Объясняю, зачем это нужно. Это обязательный, можно сказать, мув такой, потому что
графика у нас сложной формы, и когда вы ее будете вот так прикладывать, если у вас она будет не намылена, то, видите, я ее могу сейчас вот так вот возить по пластику, и она не прилипает сильно. Не боимся, что у вас этот мыльный раствор там останется. Он, когда вы его будете разглаживать, будет выходить, и все там насухо будет круто, короче. И когда вы будете прогревать феном, у вас этот мыльный раствор будет высыхать, и, короче, его там не останется, поэтому и переборщить вы его не сможете, и мало вы его тоже не нанесете, поэтому прям можно ее прям погрузить в этот мыльный раствор, ничего страшного не произойдет. Затем, как раз-таки вот для того, чтобы ее ровно здесь сопоставить везде, этот мыльный раствор и нужен. Вот. Значит, его нанесли, приложили графику и начинаем каждую вот этот вот кусочек по контуру ее прикладывать. После того, как вы примерно приложили графику, как она у вас будет, мы вытираем всю лишнюю воду, она у вас там стекает по пластику, может быть на графике остается. У меня, как вы можете заметить, чуть-чуть не совпадает графика, но это из-за того, что вы там прикручиваете пластик, он у вас чуть-чуть играет. На самом деле, в общей массе это будет практически незаметно, тем более у меня графика в цвет практически, ну, она изначально белая, но за счет эффекта голографии она, ну, прям не прям белая, вот, но планировался белый цвет. Вот, и поэтому там, если у вас чуть-чуть где-то не совпадает, ничего страшного, на самом деле, если не приглядываться прям вот так, то это будет абсолютно незаметно и ничего страшного. Приложили. Затем, очень важный момент, когда вы будете расклеивать графику, вам нужно начинать с самой большой площади, то есть, вот, допустим, у меня вот здесь, вот, да, площадь такая, здесь, очевидно, она больше, и поэтому вам нужно начинать с этого места и разводить весь этот мыльный раствор во все стороны, начиная от середины. Вот, все это делается с феном. Затея это не быстрая. Вот, у меня на одну деталь уходит примерно 40 минут. Вот, и, короче, не боимся, если она у вас где-то прилегла неправильно, прям отодрали ее, ничего в этом страшного нет. 2-3 раза вы можете спокойно ее отдирать. Она никаких своих клейких свойств не потеряет. Вот. И, короче, сейчас я на ускоренную поставлю и посмотрите, как это все делается. I don't give a fuck about what a nigga say. Made me feel in love and throw my heart away. I pulled out her pants and I saw fish. Ну вот, 30% я сделал этого куска, и все довольно гладко у меня прошло. Вот, не вижу смысла показывать, как я делаю это полностью деталь, поэтому сейчас я доделаю вот это, полностью весь мотоцикл докрашу и покажу вам уже финальный результат. Ну что, спустя примерно 12 часов я закончил клеить эту графику. Сейчас уже следующий день, потому что я закончил очень поздно. Вот. Да, процесс не очень быстрый, но, поверьте мне, это того стоит. И поэтому я каждому из вас советую купить себе какую-нибудь графику, которая вам по душе, которая вам нравится. Наклеить ее на свой мотоцикл. Вам будет гораздо комфортнее ездить на мотоцикле. И вообще, в принципе, я не вижу никаких минусов в новой графике. Мотоцикл выглядит более новым, более свежим, более прикольным, он вам больше нравится, поэтому графика это реально топ. Также я заменил еще себе грипсы, поставил просто грипсы домино, они мне понравились тем, что у них вот этот вот диаметр, вот этого ограничителя довольно маленький, то есть он не выпирает, смотрится довольно эстетично. В общем, поставил себе новую графику, поменял себе грипсы, и мотоцикл уже очень сильно освежился. Вот, также в дальнейшем я планирую поставить себе 320-й передний диск, он уже заказан, он уже едет ко мне, будет ставить новый передний суппорт, а суппорт, который сейчас стоит там, я поставлю его назад, то есть у меня сзади будет стоять два суппорта, они будут идти оба на дублер, наладкой также останется заводской однопоршневой суппорт. Ну что, давайте я вам сейчас красивенько байк подсниму и посмотрите, какой же результат у меня получился.